Всех приветствую. Если вы смотрите этот ролик, то у вас, наверное, булькает, хлюпает или свистит. И сегодня мы поговорим о том, почему внутренний блок кондиционеров издает бульканье, хлюпанье или завывание, такое гудение. Почему во внутреннем блоке происходят эти процессы и как их устранить. И начнем с бульканья или хлюпанья, там, кто как называет это. Внутренний блок образовывает конденсат, который стекает в ванночку. Из этой ванночки он по дренажному шлангу уходит на улицу. Так вот, в большинстве случаев этот дренажный шланг заводом-изготовителем сделан гофрированной трубкой, которая находится в изоляции. И в то время, когда на улице сильные порывы ветра, в ту трубку металлопластиковую или у вас там гибким дренажом, если выведен на улицу отвод конденсата, задувает ветер, та вода, которая здесь скопилась, она, естественно, создает этот звук. Еще бывает так, что монтажники при установке сделали какой-то небольшой, может быть, загиб этой трубки, и здесь образовывается сифон или застой небольшой воды. Либо дальше у вас дренаж пошел определенный какой-то промежуток без уклона. И если здесь застаивается вода, то, естественно, она всегда будет хлюпать, там, булькать и издавать разные неприятные звуки. В конце этого ролика, когда мы поговорим о том, что у вас кондиционер может гудеть или свистеть, я вам скажу одно решение от того и от того. Ну, во-первых, здесь можно устранить это с помощью того, что вы отстегнете внутренний блок кондиционера и поправите весь дренаж в нижнюю часть. Уложите так, чтобы он лежал в нижней части конструкции кондиционера и дальше выходил под уклоном и шел все время под уклоном. Что с этим можно делать? Во-первых, вам нужно проверить, чтобы дренажный шланг внутри сплит-системы лежит непосредственно по дну конструкции внутреннего блока. Потому что здесь много трубок, кабелей, все это может перехлестываться, и вам вот так вот могут застегнуть внутренний блок, что дренаж у вас будет сверху, а трубки снизу. Дренаж должен находиться всегда снизу. Он выходит вот здесь вот из ванночки и идет по низу конструкции и дальше идет циклоном. Тогда здесь будет минимальный застой воды. Также, если у вас происходит это хлюпанье или бульканье, вам на улице просто надо загнуть свою дренажную трубку, с которой капает. Чтобы она торчала не прямо, а чтобы она прям вот так вот вниз смотрела. То есть кончик этой трубки вы можете загнуть. Либо есть еще третий вариант решения. Вы просто ставите защитную сетку на конец дренажного шланга на улице. Тем самым ваше бульканье прекратится. И второй частый случай, это когда внутренний блок завывает. Вы спите, а он дует по ночам, вот так вот воет. Это потому, что в этот дренажный шланг попадает сильный поток ветра. Ветер меняется, с одной стороны дует, вы спите спокойно, с другой стороны ветер меняется, у вас внутренний блок начинается выть. Вы также можете этот решить вопрос с помощью этой сетки. Кстати, у кого была такая ситуация и кто не мог заснуть от этого завывания, поставьте лайк. И с помощью этой сеточки вы также решите эту проблему. Но самое крутое решение во всех этих случаях, когда вы отводите конденсат в канализацию через сухой затвор. Но обязательно всегда используйте сухой затвор, чтобы в ваш внутренний блок не пошел запах из канализации. Кстати, в канализации бывает тоже очень сильно дует. Поэтому сухой затвор вам обязательно. Есть еще очень хороший способ, это установить помпу-распылитель, которая решит проблему с ветром и решит проблему с соседями, так как им не будет капать на подоконник и на их кондиционеры. В этом выпуске я вам наглядно показал, как избежать всего этого хлюпания, завывания, поэтому пользуйтесь всеми этими способами. Я желаю вам комфортно спать и наслаждаться дома прохладой. Друзья, и подпишитесь на канал для того, чтобы не пропустить следующий выпуск, а он будет о том, как правильно обогреваться кондиционерами зимой. Тема очень важная, потому что не все знают, как правильно делать это на самом деле.